потом белка. С ума сойти. Белка хочет покушать, да? Тебе не дают, не дают. Ладно, давай. Ну что ж, посмотрим, настолько ли же это крутая белка, как прошлая. Ну, пока что более-менее. Привет, белка. Не бойся. Ну, тоже, в принципе, довольно-таки белка смелая. Хотя менее, конечно. Вот опять. Причем, ребят, это уже другая белка. Он в голубь ходит. Фиг с ним. Белка. Эй, белка. Такая жесть. Откуда ты такая? Вот так вот, можно погладить. Не, нельзя. О, вторая побежала. Ни хрена ж себе. Белка, а ты что тут? Ты ко мне? Ты ко мне, что ли? С ума сойти. Белки тут офигеть просто в Варшаве, ребят. Будете ехать в Варшаву, помните о белках. О, опять. Опять. Ну что же такое? Что же это такое? Эй, ты чё? Ты чё? Хорошая. Может, это его жена, блин? Я фиг его знает. Походу жена. Не знаю, но это было жестко. Давайте посмотрим еще раз. Вот так вот. Белка. Да. Ну, так что еще очередная белка, которая удалось почти погладить. Красотень. Красотень, красотень. А я пойду гулять. Ты тоже гуляй. Страхолюдину такую, страхолюдину. Идемте. Птицы летают.